Вопрос по поводу техники вечной весны. И на просторах интернета более привычное название Ага. Значит, почему такая стойка, в принципе, боевого искусства? Что такое? Славноизвестна структура, как об этом многие говорят. Вот. И, ну, здесь много вопросов. Вот, э... Так давай знаешь, как сделаем, потому что ты задаешь вопрос: это описать венчунь там полностью. То считай на несколько дней рассказов. Допустим, про стойку или какой-то конкретный вопрос. Потом задашь стойка. дальше какой-то, понял? Да, вот да, да. Про, про стойку тогда первый вопрос. Почему такая стойка? И как это вот? Так, ну, стойка песочных часов, правильно? Да, и, да. и пустого да. шага. Вот это, оно считается как бы вот эта фишка, что вот именно Венчунь, там Вечная весна, да, там, это стойка такая. И там одни там спорят, спорят там, учебная она, не учебная. Но я уже об этом говорил, что это своего рода рама. Вот есть машины, у которых есть рама, например, грузовики, там потом эти джипы всякие, внедорожники. И к этой раме приделываются все остальные компоненты. Вот стойка именно является вообще вот в любом нормальном направлении боевых искусств есть своя стойка. Она может быть, они могут быть похожие, могут там в нюансах отличаться, могут быть вообще разные. Но они все заточены под вот то, что называют принципы. А принципы тут такая история, что э, они, их невозможно взять и описать отдельно. Они все равно понимаются по ходу практики. Ну, то, что можно описать, вот по попробуем что-нибудь описать. Вот почему именно вот песочные часы, вот это, да, где колени вовнут, там, и пустой шаг. То есть это, в принципе, как бы оно, песочные часы – это переход между, переходная там вот эта позиция между, лев, если разворачиваться в пустом шаге, слева направо. Вот. Потому что есть вот то, что называют принцип там центральной линии. Ну, это, я думаю, такое название оно возникло в интернете, потому что был неправильный перевод из китайского, или ну, кто там первые объясняли эту вот, китайцы, эту вот тему про центральную линию. То есть на самом деле это принцип центральной плоскости. Вот это именно плоскость, которая разделяет как бы, ну, горизонтально тело на две половины. Вот она проходит, вот эта плоскость, вот спереди, там, сзади, вперед, или как бы, ну, в таком направлении, да, вот на две части. Э опять же, почему стойка такая? Потому что техники, э вот опять же, э специфика применения и форма применения вот э техник, то есть ударов, блоков всевозможных, она именно работает такой стойки. Э ну важно понимать еще, что, ну это уже опять же, споры про стойку, ну, как в любом, опять же, нормальном направлении боевых искусств или того же спорта, там, где прикладные направления есть. Нужно понимать, что ее нужно статически выучить, потом динамику, потом в паре применения, и потом она будет рабочая. Вот это спор, рабочая она или нет. Ну так надо же ее выучить, чтобы она была рабочей. Любую стойку, если ты возьми, там, боксерскую, какую хочешь, если ты ее не выучил, она тебе не поможет. Ну вот так. Это там. Потому вот ответ такой простой, что специфика, вот эта центральная плоскость, да, и вот она как бы пляшется от центральной плоскости, да, и она как бы в основном прикрытая, да, вот в этой позиции, и получается, что опять же специфика техники, что работают две руки одновременно. Ну и одна работает, но две одновременно, что опять же есть э, не во всех стилях, потому что многие, ну, многие там направления, допустим, плечи развернуты. То есть они как бы одно дальше, другое, ну как бы вперед-назад, да. А здесь плечи ровно вперед, то есть для того, чтобы две руки могли участвовать в работе. Это тоже, можно сказать, как принцип один из. Ну вот, это вот так, простойку. Учитель, уточнение, именно центральная плоскость имеется в виду вертикально, правильно? Да, вертикально, ну вот, зад-вперед, ну то есть в таком вот разрезе. Вот, еще один такой вопрос по поводу вот, на просторах интернета... Много ходит, э, так сказать, роликов и вообще слухов, да, вот, э, ну, в кавычках, там, ничего не работает, да, или может, <къех> вот эта вот проблематика, с чем она связана, ну, это касается не только, скорее всего, Винчуна, может быть, там, это Эдзи, этот, вот эту проблематику немножечко раскрыть, с чем это связано, ну, в основном понятно, это люди, которые об этом говорят там и показывают какие-то ролики вот как бы много есть направлений много есть и в европе и в сша там, и везде там направлений винчун и вот скажем так вот тема вот, вот проблематика вот, стиля почему вот так есть, вот, когда там, допустим со спортсменами какие-то есть ролики ну как бы ну это я вариант, понял что понял не работает ну, вот. угу. этот ну первое это не нужно вообще всю кучу сгребать то есть каждого ну, стиля или направлен направления боевого искусства есть свои ну как бы проблемы да вот почему что-то работает что-то нет тем более тайзы сюда примешивать вообще не подходит по многим причинам, но это, это другой разговор. А Бенчунь, он все равно является ну, сравнительно там, жестким стилем. То есть он не является каким-то таким супер мягким там, или что. И основная причина, их в принципе две. Ну, основная первая, то что почему против спорта. Ну так, тренируйтесь столько-столько тренируются профессиональные спортсмены. Там 3-4 часа в день. Тренируйте вот это то, что там есть у вас, и вы потом, ну, и опять же, парную все вместе. Ну, то есть, это первая причина. Потому что, э, ну, во-первых, это... Опять же, диванные эксперты те, кто не, ну, мало сталкивались или вообще не сталкивались с этой темой, что-то там увидели там, да, на практике. Опять же, первая причина это нужно тренироваться столько же времени, сколько тренируются спортсмены, тогда буд, будет работать. Хотя бы не то, что там всех будет побеждать, просто будет там где-то победил, где-то там проиграл, как в любом деле. Вот, но хотя бы это, это раз. Потом вторая причина, почему не работает, потому что э, надо, чтобы были все части, ну или хотя бы там основные там, если про прикладуху говорить, должна быть практика э, на воздух, ну то есть то, что вы изучается как бы сама техни техника, да, там нормально, техника, стойки э, должна быть силовая часть. То есть, под физ, ну, грубо говоря, физподготовка или силовая подготовка, да. И, и должна быть парная работа правильная, ведущая к, именно в сторону этих спаррингов. Вот. И тогда, если эти три части будут, и будет соблюдено первое условие, когда тренируются 3-4 часа в день, я думаю, что там, ну, как минимум, наравне будет все, все будет прекрасно работать. А вот эти все рассуждения, там, ну либо я же говорю либо мало времени тренируется либо просто нехватка информации выучил там форму и думает что, что это какое-то чудо чудесное да там э, грубо говоря форму ну, форму там я имею в виду там вот эта форму там тю, этот э, типа Дау, или лисиулин как там он называется и, и какое-то чудо должно как-то случиться что этот человек начнет тут резко всех, что-то там, ну как это? это? Это называется маразм, вот как это называется. Так что вот такие две, две главных причины. То есть либо мало времени тренировок, либо нехватка информации, вот и все. Раз нехватка, значит надо искать информацию, она есть там там, сям, в разных местах, там, опять же, если мало времени, ну, нужно больше заниматься. Вот, вот и вся проблема. Я вообще не вижу так, как бы, проблем э, таких, чтобы сильно сложных загадок в этом вопросе. Ну, тут просто, что шум, много шума, вот это, я же диванные эксперты, которые там, э, чуть-чуть где-то коснулись или вообще даже не занимались, а, да, на все лады рассуждают. Да, вот что тут и как. Так что такое? Даже со, со спортом не сталкивались. Ну вот так.